Да буду, я ж только взял. Ого, Алекс приехал. Все в сборе. Там мне, если что, помогай, потому что, блядь, Не вопрос. На пониженной. А? На пониженной и полный привод. Есть. Все, вот. Ага, назад. Что-то он подсел на что-то.
Страха нету, страха. Ты понял, Елисей? Не становишься вниз, а прямо оттуда сходу раз и пошел. Давай газку. Стой, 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 сейчас. Давай, я чуть тебя приподниму, а ты вперед. Назад лучше тогда. Подожди, стой. Стой, стой, стой. Блядь. Ой. Блядь, надо наверх. Надо лебедку. Или ты хочешь бревно? Ебать, ты сел просто мостом. А? Мостом сел. На таких надо на газу проходить всегда. Серег, а можешь на моем спуститься? Не-не-не. На моем. Камера не заляпана? А? Камера не заляпана? Да нет, как удивительно. Ага. Нет, другую. Ага. Блядь. Не, отлично, все. Держи. Music on. А? А? Да ладно, ничего страшного. Ну смотри. Алло? Привет, Леш, привет. Пойдет, пойдет. Докладывайте, все хорошо. Да, докладывайте, выехали сына. Да, конечно, держи на тормозе. Ау. Дальше ты вылезешь. Отсоединяй меня. Чуть в натяг, чуть в натягиваю. А что с твоей лебедкой? Она у него сгорела. А, да, бля.
Кого? Жека проехал. Кто? Жека на крыле. Давайте посыпь там, а по пути обратно заберем. Да, я бы с удовольствием, а нельзя. Ёпс туда. Он делится, никого не пропускает. Да? Разгон! Чуть-чуть назад и разгон. Назад чуть-чуть и разгон. Еще назад. Назад. Прям до бревна назад. Назад. Еще. Стоп. Теперь давай. Газу. Бля. Оп. Блядь, ну поди, Димчик, с лебедкой. Лёх, ты? А, Лёх. Бля, чё ж за хуйня? Давай. Тяни, тяни, тяни. Попробуй, Лёх. Вот это снимать надо было. А? Вот это Я снимал, как он в болоте был. Стой, стой. Ага. Задом, блядь. Сильно он въебался?